Здравствуй. Расскажи, как тебя зовут, сколько тебе лет, где ты живешь? Мне 7 лет, меня зовут Саша. Что у тебя было? Был очень сильный кашель. В школу я сходил, там очень сильный кашель. Учитель мне сказал пока не приходить, а то я очень сильно кашлял. А вы к врачу ходили, узнавали, Да. что у тебя было? 3 раза ходили к врачу. И после того, как ты первую неделю приходил к нам, вторую неделю, на второй неделе... Я сходил к врачу, и врач сказал, больше ничего нет. Здорово.